Скажите, а сколько раз Россия помогала Америке едой? Едой, едой. Сколько раз в истории Россия помогала Америке? Мы в советское время кормили весь мир. Не, ну а назовите ве назовите ве мне официальные вот такие, значит, когда Америка голодала, Америка голодала, и ей привозили продукты из СССР. Америка голодала, по-моему, в 120-х годах. Нет, вы не помогали ни разу. Кто кому помогал, Знаете, э в смысле, вы сейчас ведете к тому, что нам все время Америка помогала, тем же лизингом, например, так это, да, это когда, показывает. Когда была слушайте, достаточно загуглить картины Айвазовского корабль помощи. Я сдача. Продовольствие. Конец 19 века. Mm -hmm. Айвазовский рисовал, mm -hmm. как еще в конце 19 века Америка на добровольной волонтерской основе поставляет mm -hmm. вот эти продовольствия в Российскую империю, которая тогда голодала. Айвазовский писал в картине, да? Да, можете написать. Айвазовский, раздача mm -hmm. продовольствия. Сани едут, куча еды, там, там люди сидят. Mm -hmm.